Перезвони мне. Ты знаешь, я долго не сплю. Я глаз не смыкаю почти до зари, и плевать, что ранний апрель, а не белые ночи. Я так тебя жду. Я так тебя очень. Пожалуйста, перезвони. Перезвони, и я выйду встречать тебя с самого позднего поезда. Или с самого раннего рейса. Я из угла в угол вытаптываю полы и новую обувь. И мне не усесться. И не забыть, и не забыться. Абонент недоступен уже несколько лет. И в эти углы бы забиться и раствориться. Но я марширую по городу, скатываю километры, меняю моторы, масла и колодки, ору во всю глотку. Заезжаю в дворы, в тупиковые улицы, на ямах забытых районов. К черту убитые ступицы. Я жду твоего звонка, как ждут новостей в приемном покое больницы. Как золушки ждут своих принцев, как старый английский милорд свою понюшку табака. Перезвони. И на этом конце телефонной трубки я улыбнусь твоему дыханию. И начнется весна. На мои немые вопросы ты ответишь. Привет. Поехали встретим рассвет. Мне не до сна.